Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царь Небесный, Утешителю души истины, и же везде сы и вся исполняя, сокровище благих и жизнеподателю, приди и вселися вны, и очистенные от всякие скверны, и спаси блажи души наша. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наши, святые посети, и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днеся, остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Боже, в помощь моей вонми, Господи, помощи мне, подчися, да постыдятся и посрамятся ищущие душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся хотящие ми злая, да возвратятся обе и стыдящиеся глаголющие ми, благо же, да возрадуются и возвеселятся о Тебе все ищущие Тебе, Боже, и да глаголю Твоину, да возвеличится Господь, любящий и спасение Твое, аз же нищ есм и убог, Боже, помози ми, помощник мой и избавитель мой, си Ты, Господи, не закосни. славеса изискуя и исправляя стремления, но в щедротах Твоих, презирая моя лютая, спаси меня всесильнее. Помилуй-ка, Боже, помилуй меня. Покаяние время, прихожду Ти, Создателю моему, возьми бремя от меня, тяжкое, греховное, и яко благоутробен, дашь мне слезы умиления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Богатство душевное не жди в грехом, пусть есмя добродетели и благочестивых, гладствуя же зову, милости подателю Господи, спаси меня. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. Преклоншися Христовым божественным законом, к всему приступила еси, сладости неудержимые стремления остави, и всякую добродетель все благоговейно, яко едину исправила еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пресущественная Троице, о единице поклоняемая, возьми бремя от меня, тяжкое греховное, и яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Богородице, надежде и предстательство Тебе поющий, возьми бремя от меня, тяжкое греховное, и яко владычица чистая, кающаяся, прими меня. яко Каин убийца, любосластными стремлений. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. О, дожди, Господь, от Господа, огонь иногда, на беззаконие гневающийся сожег содомленный. Ты же, огонь вжигла еси гиенский, днем же Имаши о душе сожжищися. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Уязвися, уранися, все стрелы враже, уязвиша мою душу и тело, все струпы, гноения, омрачения, вопиют раны самовольных моих страстей. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. Простерла еси руцы твои щедрому Богу Мария, в бездне зол подружаемая, и якоже Петру, человеколюбно, руку божественную простре, твое обращение всячески низкие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальная, несозданная Троице, нераздельная единице, кающийся мя прими, согрешивша спаси, твое есть создание, не презри, но пощади и избави меня огненного осуждения. Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пречистая Владычице, Богородительнице, надеждом к тебе притекающей и пристанище сущей в буре, милостивого и Создателя, и Сына Твоего, умилостиви и мне молитвами Твоими. Обратися остени, душе окаянная, прежде даже не примет конец жития торжество, прежде даже дверь не заключит чертога Господня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не буди столб славы душе, возвратившийся вспять, образ да устрашит тебя Содомский, горе Сигор, спасайся. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Моление, владыко, тебе поющих не отвержи, но ущедри человека люче и подашь верою просящим оставление. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троице простая, несозданная, безначальное естество и Троице певаемые ипостаси спасены, верою поклоняющиеся державе Твоей. От Отца безлетно Сына, в лето Богородительнице, неискусомужно родила еси, странное чудо, пребываешь и тело доящий. правосудие и семуна сочисли. Помилуй, Боже, помилуй же. Согреши, досади в сосуду плоти моя, век щедре, но в покаянии мя прими и в разум призови, да не буду стяжание, ни брашно чуждему, спасе, сам мя ущедри. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Саму истукан быв страстни, душу мою вредя щедре, но в покаянии мя прими и в разум призови, да не буду стяжание, ни брашно чуждему, спасе, сам мя ущедри. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Не послушах гласа Твоего, прислушах Писание Твое, законоположника, но в покаянии мя прими и в разум призови, да не буду стяжание, ни брашно чуждему, спасе, сам мя ущедри. Преподобная Матерь Мария, моли Бога о нас. Великих безмерных грехов, о глубину не изведешися, неодержима была еси, но постигла еси помыслом лучшим, крайние деяния явит добродетели преславно, ангельское естество Мария, удививши. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Нераздельное существо, неслитное лице, богословлю Тя, Троическое единое Божество, яко единоцарственное и сопрестольное, вопиюте песню великую, вышних трибубо песнословимую. И вечно и во веки веков. Аминь. И рождаеши, и девствуеши, и пребываеши обоюду естеством Дева, рождейся, обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающая, Бог иде же хоще, побеждает естества чин, творит Бог велико хоще. припади к ногам Иисусовым, тогда исправи, и доходишь и право стези Господни. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ащи кладись, еси глубокий, владыко, источили воду из пречистых твоих жил, да яко самаряниня не к тому пияй жажду, жизни боструи источаешь и. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Силам купе, да будут ми слезы моя, владыка Господи, да мы умыю и аз, зеницы сердца, и вижду тебя умно, света предвечно. Преподобная Мать Мария, моли Бога нас. Несравненным желанием всебогатое, Деву возжелавше поклонитеся животворящему, сподобилось еси желание, сподоби губы и мне, получите вышние славы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Тя Троице славим единого Бога, свят, свят, свят еси, Отче, Сыне и Душе, простое существо, единице, присно поклоняемая. И присно и во веки веков. Аминь. Из тебе облечеся в мое смешение, нетленное, безмужное мать и деву, Бог, создавый веки, и соедини себе человеческое естество. Подашь мне, рабу твоему. Преподобная Бесстрастие небесное стяжало еси, крайним на земле житием мати, тем же тебе поющим страстей избавитеся молитвами твоими, молися. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Троица есть себя просто, нераздельно, раздельно личнее, и единица есть себя естеством соединенно. Отец глаголе и Сына, и Божественный Дух. Утроба Твоя Бога нам роди, воображена полна, Его же, яко Создателя все, моли Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. яко слове восстающего, тем же, яко Езекия, слезу на ложе моей, приложитеся мне летом живота, но ти, Исаия, предстанет тебе душе, аще не Бог всех. Припадаю и приношу тебе, яко же слезы, глаголы моя. Согреши, яко не согреши блудница, и беззаконного, яко вины, никто же на земли. Но ущедри, владыко, творение твое, и воззови мя. Погребов образ твой, и растрих заповедь твою, вся помрачися доброта, и страстьми угасися спасе свеша, но ущедрив воздашь мне, яко же поет Давид радование. Обратися, покайся, открой сокровенное, глаголи Богу всеведущему. Ты весь и моя тайная, едине спасе, но сам меня помилуй, як уже поет Давид, по милости твоей. О запивших причистей Богоматери, перве отринул Иси неистовство страстей, муж настуждающий, и посрамила Иси врага запекшего, но дашь ныне помощь от скорби и мне, рабу твоему. Неподобная Матерь Мария, моли Бога. Его же ради возлюбила еси, Его же возжелала еси, Его же ради плоть изнурила еси, преподобная. Моли ныне Христа о рабе, яко до милостив был всем нам, мирное состояние даруя почитающим Его. Троица простая, нераздельная, единосущная, и естество едино, светове и свет, и свято три, и едино свято поется Бог Троица, но воспой прослави живот и животы душе всех Бога. И ныне пресной во веки веков. Аминь. Поем Тя, благословим Тя, поклоняемся Ти, Богородительнице, яко неразлучные Троицы породила еси единого Христа Бога, и сама отверзла еси нам, сущим на земли, небесная. Слезную спаси скляницу, яко мира истощевая на главу, зовуте, яко заблудница, милости ищущая, мольбу приносу и оставление грехов прошу, приятель. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Аще и никто же, якоже аз, согреши тебе, но обаче прими и меня, благоутробне спаси, страхом кающийся и любовью зовуща, согрешив тебе единому, помилуй меня, милостиве. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Пощади и спаси твое создание, и взыщи, яко пастырь погибшие, притвори заблудшего, восхити от волка, сотвори мя овча на пастве твоих овец. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Егда судие сядешь яко плодоутробе, и покажешь и страшную славу твою спаси. О, каковы страх тогда, ищи горящий, всем боящимся нестерпимого судища твоего. Преподобная Мати Мария, моя Бога, света незаходимого Мати, тя просветивши от омрачения страстей разреши, тем же, шедшим в духовную благодать, просвети, Мария, тя верно восхваляющая. Преподобная Мати Мария, моли Бога нас. Чудо ново видя, ужасашися, божественный в тебе воистину Мати, засима, ангела возрящего плоти, и ужасом весь исполняшися, Христу пая во веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальне Отче, Сыне собезначальне, Утешителю благи, душе правы, Слово Божие родителю, Отца безначально слове, душе живы и зиждяй, Троице, Единице, помилуй меня. Едине Христе во веки веков, аминь. Яко от обращения червленицы, пречистая, умная багряница Емануилева, внутрь во чреве твоем плоть исткася, тем же Богородицу воистину тя почитаем. Amen. Милосердися, спаси меня, сыне Давиду, помилуй, беснующихся словом исцели. Ваше благоутробный, яко разбойник урцими, аминь глаголю тебе, со мною будешь и в раи, егда приду во славе моей. Разбойник еже ашую, оглаголовавши тя, разбойник еже десную, благословяши тя, обобо на кресте вися, но облако утробне, яко верному разбойнику твоему, познавшему тя, Бога, и мне отверзи дверь славного царствия Твоего. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Тварь содрогашася, распинаема тя видящих, горы и камни страхом распадавшися, и земля сотрясашася, и ад обнажавшися, и самрачашися свет во дни, зря тебе, Иисусе, предвожденно кресту. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Достойных покаяния плодов не истяжи от меня, ибо крепость моя во мне, о скуде. Сердце мне даруй, присно сокрушенное, нищету же духовную, да сия тебе принесу, яко приятную жертву, едине спасе. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Судие мой и вече мой, хотя и пати прийти со ангелы, судите миру всему, милостивым Твоим Богу, тогда, видев мя, пощади и ущедри мя, Иисусе, паче всякого естества человеча, согрешивша. Преподобная Матерь Мария, моли Бога, удивила еси вы все странным житием твоим, ангелов чины и человеков соборы, невещественно поживший и естество пришедший, им же, яко невещественно моногама, шедший Мария, Иордан, пришла еси. Преподобная Матерь Мария, милостивый Создателя, ухвалящих Тя, преподобная Мария, избавитесь от озлоблений и скорбей, окрест нападающий, да избавшиеся от напастей, возвеличим непрестанно, прославившего Тя, Господа. Андрея честный и отче треблаженнейший, пастырю Критский, непрестанно моляся о воспевающих Тя, да избавимся все гнева и скорби и тления и прегрешений безмерных, чтущий Твою память верно. Отца прослави, Сына превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельной, единице по существу, яко свету и свету, и животу и животу, животворящему и просвещающему конци. И присвоим во веки веков. Аминь. Град Твой сохраняй, Богородительнице пречистая, в Тебе босей верно царствуя, в Тебе и утверждается, и Тобою побеждая, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание.